평청한 하늘에 별도 많고 우리네 살림에는 말도 많다. 사랑 사랑 내 사랑이여 엄마동 내 사랑. Ли Хамдек была такая, очень мягкий человек в общении с людьми. А потом она же все-таки намного старше нас была. Относились, естественно, с уважением, с почтением, все. Она человек образованный, ну так очень хорошо говорила, прекрасно знала язык. Поэтому я к ней обратилась. Счастья большего, чем жить одной судьбой. Грустить с тобой, земля моя, и праздновать. Тамара Пан. У меня это Ро Абудин. Она очень фактуристая, высокая, красивая, да?